Встречайте, впервые на фестивале выступает Игорь Растеряев! Здравствуйте, дорогие друзья! Первый раз я вот на нашествии, чему несказанно рад. Вот. Ну и думаю, чтобы долго не разговаривать, сразу спеть песню, которая называется «Русская дорога». Плачущей земле, не чуя сапогов, наш обескровленный отряд уходит от врагов, питаясь на ходу щавелевым листом, ночуя в буераке под калиновым кустом. Нам отдохнуть нельзя, бегом, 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 а наши якобы друзья засели за бугром и смотрят, как нас бьют, не отрывая глаз, и только длинные дороги полностью за нас. Вытри слезы, отдохни немного, я русская дорога. Отходи, а я тебя прикрою грязью да водою. Но по уши в грязи, в воде до самых глаз, через какой-то срок враги опять догнали нас и бьют еще сильней, вот-вот и порешат. Но лютые морозы к нам на выручку спешат. Отдохни, утри горючие слезы, мы русские морозы. Заморозим, заметем тоскою, поманив Москвою. Природа на войне нам как родная мать, но есть время хорониться, а есть время наступать. И вскоре объявились мы во вражьих городках и стали все крушить вокруг, разбили в пух и прах. Порвали на куски, размолотили в хлам, не добивая, объясняли стонущим врагам. Запомните загадочный тактический прием: когда мы отступаем, это мы вперед идем. Вместе с холодами и лесами впереди Сусани. Просто нам завещана от Бога русская дорога, русская дорога, русская дорога. Спасибо! Следующую песню хотелось бы посвятить тем ребятам, которые вот сейчас, вот в данный момент, сидят за штурвалами тракторов, комбайнов, машин, всем моим друзьям, комбайнерам. Далеко от больших городов, там, где нет дорогих бутиков, там другие люди живут, о которых совсем не поют, не снимают про них сериалов, ведь они не в формате каналов, и не пишет про них интернет, их совсем вроде как бы и нет. Они молоды, но не студенты, ни окея не знают, ни ленты. В суши-барах они не бывают и в соляриях не загорают. У них нет дорогой гарнитуры, наплевать им на эмо-культуру. Не сидят в контактах в онлайнах, они вкалывают на комбайнах. Выпил С2H5OH,
сел на Ниву, рассельмаш на ДТ, Дон 500, Т-150, покормил перед этим поросят. И пошел зять пахать, молотить ячмень, будет долгим-долгим-долгим твой рабочий день. Но зато ты знаешь, каждый винтик в тракторе внутри, получаешь за работу в месяц 1003, комбайнеры. Каждый из них был в армии родной, не отмазался никто, что у него там геморрой. Комбайнеры, трактористы, грузчики арбузных фур, эти парни не являются мечтой гламурных дур. И пускай там пидорасы беснуются в Москве, но пока такие пацаны есть у нас в стране. Знают пусть враги, все знают, сучка Кондолиза Райс, никогда отребья натовская не возьмете нас. Выпил С2H5OH, сел на Ниву, рассельмаш на ДТ, Дон 500, Т-150, покормил перед этим поросят. И пошел зять пахать, молотить ячмень, будет долгим-долгим-долгим твой рабочий день. Эта песня посвящается всем сельским пацанам, волгоградским комбайнерам, трактористам, пастухам. Взять пахать, молотить ячмень, будет долгим-долгим-долгим твой рабочий день. Эта песня посвящается всем сельским пацанам, волгоградским комбайнерам, трактористам, пастухам. Слава вам! Спасибо! Слава труженикам аграрного сектора! Следующую песню, она довольно-таки новая. Она посвящена моему ровеснику, земляку вот, по волгоградской земле, скутера Субботин, Юрию Прищепному, который погиб во Второй Чеченской войне. И вот в памяти о нем хотелось бы исполнить эту песню. Песня довольно новая, еще немного где исполнялась. Лето на исходе, солнце жаром пышет, только вот жарою нас пугать не надо. Мы температуры видели повыше, мы ведь ребятишки из-под Волгограда. Лихо разгоняюсь с горки по привычке, хуторок Субботин, я въезжаю снова. Вижу на заборе синюю табличку, улица Героя Юры Прищепного. Юрка мой ровесник, мы из тех мальчишек, что в садиках советских, после запеканки, подтянувши шорты, начитавшись книжек, шариковой ручкой рисовали танки. Было все прекрасно, все о мире пели, олимпийский мишка полетел куда-то, и никто не ведал, что на самом деле в этот год рождались новые солдаты. Рождались те, кого позднее в горные ущелья загоняли маршем, чтобы повстречались с теми, кто смуглее, чуть побородатей и слегка постарше. Те, кто расплатился за чужую подлость, уходил под пули, прямо не сутулясь, превращаясь в слезы, превращаясь в гордость, в синие таблички деревенских улиц. Thank you.
Время боль не лечит, а смиряет с нею. Будет постоянно мысли меня тревожить. Вот проходят годы, а не я взрослею. Это просто Юрка с каждым днем моложе. Но пора настанет, верю без оглядки. И в огромной книге летоисчисления в год 80-й лягут как закладки синие таблички, символ поколения. Прокричат таблички нам открытым текстом: надо жить достойно, надо жить не пошло. Все, что было Юркой, все, что было детством, с этого момента сразу стало прошлым. Спасибо. Следующая песня называется «Казачья песня». Она сугубо... Спасибо. Спасибо огромное, ребята. Теплый ветер в поле летал, гулял, глядел, а потом и этот ветер в окна влетел, и мне рассказал он шепотом: очень много смуглых ребят уже сегодняшним вечером к нам придут рубить всех подряд, крича на тюркском наречии. А я в свои 15 годков понюхал смерти и пороху. Головы снимаю легко, как будто шляпку с подсолнуха. Не рискуй с такой детворой, на саблях в поле тягаться ты. Было, выходил и один в соотношении к 12. А вот уж видно их вдалеке. Черный главарь по звериному щерится, что ты позабыл на реке. Что называется, вольно медведица, и должен ты накрыться в бою. А по моему разумению детскому я тебе по-русски пою. А но если хочешь, могу по-турецкому. Подходи, ребятки, давай! А я нараспашку весь, будто в исподнице, пика — это мой каравай. Кто рот разъявит, тот раз успокоится. Хура, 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 кор! Слышу турецкие возгласы резкие, а вон тому красивому сейчас. А в голову дам заточенной железкой. Спасибо! И последнюю песню хотелось бы исполнить в память о всех павших в Великой Отечественной войне и в благодарность людям, которые поднимают останки наших солдат, поисковикам. Песня называется «Георгиевская ленточка». За окнами весенний лес летит. Я еду в ленинградской электричке. Напротив меня девочка сидит с георгиевской ленточкой в косичке. Сегодня эту ленточку носить на сумке можно, можно в виде брошки. Но я прекрасно помню и без лент,
как бабка не выбрасывала крошки, как много лишнего мы слышим в дни побед. Но только этой патоке с елеем не очень верят те, кто в 10 лет питался в основном столярным клеем, а время умножает все на ноль, меняет поколение поколением, и вот войны подлеченная боль приходит лишь весенним обострением. Над этой болью многие кружат, как воронье, как чайки, и так рады, как будто свой кусок урвать хотят бетонно-героической блокады. Я еду в поезде, смотрю на все подряд, в окно, на девочку с прекрасными глазами. А за окном солдатики лежат и прорастают новыми лесами. Проезжаю я зловещие места, там, где человек главное богатство недр, где еще с войны бойцы лежат по трое на один квадратный метр. Там везде шаги, там голоса, чудные огонечки по болотам, тени по ночам тебе поют, как будто просят и хотят чего-то. Откопай меня, браток, я Вершинин Саня, пятый минометный полк, сам я из Рязани. Много ты в кино видал о солдатах версий, сейчас послушаешь мою, эх, будет интересней. И начнут они вещать на языке стонов недомолвок. Хочешь убежать, но впереди они опять мелькают между елок. Откопай меня скорей, умоляю снова. Я Маршанников Сергей, родом из-под Пскова. Адресок мой передай в родную сторонку. 18-й квадрат, черная воронка. А под утро все взревет, полетит куда-то и попрет на пулемет в штыковую с матом. И деревья все вверх дном, ввысь растут коренья в этом славном боевом месте преступления. Расчудесный уголок, не леса, а сказка. Наступил на бугорок, глядь, а это каска. Чуть копнул, и вот тебе котелок да ложка. И над этим, надо всем, ягода-морошка. Над землею месяц май, молод и прекрасен. Электричка подъезжает к станции Апраксин. В небе караван гусей. Скоро будет лето. Девочка в своей косе поправляет ленту. Спасибо! Дорогие